Всем привет, с вами Артем. Сегодня разберем один из способов конвертирования системного накопителя с MBR в GPT с сохранением всех данных и текущей операционной системы. Конвертацию будем проводить с помощью встроенной утилиты Windows MBR to GPT. Работает она только с системными дисками, локальные игнорирует. Но, как правило, последние можно конвертировать любыми другими программами типа Acronis и тому подобное. А вот с системными, да еще и сохранением данных возникают трудности. Выполнение данных манипуляций разберем в двух разных подходах. Преобразование даст возможность обновиться с текущей Windows 10 на Windows 11, которая не работает с MBR, с учетом подходящих комплектующих для данного перехода. Также можно будет активировать Resizable Bar и SAM Smart Access Memory. Ну и в целом стоит добавить, что накопители свыше 2 ТБ MBR не переваривает. Для первых двух вариантов нужен обязательно EFI режим загрузки и соответственно раздел GPT. У меня как раз получился второй случай, и при активации SAM отключается CMS и из бута пропадают все диски. Для начала нам нужно знать номер нашего системного диска, так как его валидацию в командной строке будем проводить в ручном режиме. Посмотреть можно в управлении дисками. Наш диск под номером 0. Кстати, одно из условий утилиты перезаписи загрузочного раздела – это 100 мегабайт, а у нас зарезервирована системой 50 мегабайт, соответственно будет записан новый раздел, а этот просто в конце спрячем. Теперь, зная номер диска, нужно попасть в среду восстановления. Для этого зажимаем клавишу Shift и перезапускаем систему. После появления надписи «Подождите» клавишу можно отпустить. Далее в появившееся меню выбираем «Поиск и устранение неисправности», «Дополнительные параметры», «Командная строка». После перезагрузки заходим в свою учетную запись и попадаем в эту самую командную строку. Вводим команду валидации диска mbr2 gpt/disk:0/validate, где 0 это системный диск в моем случае, может быть и вторым, и третьим. Смотреть в управлении дисками. Если все удачно, будет надпись «Валидация выполнена успешно». Если fail, значит ошибка с номером системного диска. Далее вводим команду на конвертацию mbr2 gpt/disk:0/convert. После выпадают надписи, что преобразование прошло успешно и назад дороги нет. А секунд через 10-15 появится более подробный отчет. В моем случае утилита ругается на саму среду восстановления, но сам процесс преобразования выполнен и среда нам уже не нужна. Выходим. Теперь важно в BIOS указать загрузку в UEFI режиме и в буте указать загрузку с Windows Boot Manager. Первый признак того, что система запустилась в EFI режиме, это уже на логотипе материнской платы можно увидеть загрузочное колечко десятки. Теперь логотип Windows при загрузке уже не будет показываться. Операционная система со всеми данными сохранилась, и зайдя в управление дисками, можно увидеть новый зашифрованный раздел. Как я говорил ранее, появился он только по той причине, что до этого система под нужды восстановления выделила 50 мегабайт, а для перезаписи нужно минимум 100 мегабайт. Например, в моей основной системе было 100 мегабайт, и раздел просто перезаписала под EFI и все. В любом случае удалять его нельзя, просто спрячем от глаз. У системы доступ к нему будет при любом раскладе. Удаляем буквы этого раздела. Теперь другой вариант подхода к командной строке. Он лично мне нравится больше, так как мы уже не завязаны на среде восстановления. Но для этого нужно иметь образ системы и на этапе выбора диска для установки операционной системы нажать Shift плюс F10. И в данной командной строке полностью повторяем предыдущий алгоритм действий. Команду на валидацию и конвертирование. Вот такие незамысловатые манипуляции дают возможность и оставить текущую операционную систему и перевести системный диск в GPT. Если у вас есть свои мысли на этот счет или более простые варианты, жду в комментариях, обязательно обсудим. Кому было интересно и полезно, вы знаете, что делать. Спасибо за внимание, с вами был Артем, всем мира и добра.